Вечерний Белград, точнее даже почти ночной. Отель Славия. И вот такая надпись: заедно. Какая зае, где там дно, не знаю, но два флага, российский и сербский. Газпром. Если бы этой надписи не было, осталось бы место для интриги. А так все как-то банально. Но одно радует, что никакой другой столицы, никакой другой страны, наверное, такого нету. Это радует, что хоть здесь есть такие плакаты.